понедельник дело было. К вечеру голова болела прямо адово. Заявляюсь я в гараж диспетчеру, говорю, что мне уехать надо бы. Ты мне, говорю, путевку выпишь, да куда подали, посеверней. Ты меня не нюхай, я не выпьешь. Это я с тоски такой рассеянный. Я гулял на свадьбе в воскресенье, тыкал вилкой винегрет, закусывал. Только я не пил за счастье Ксенина. Я вообще не пил, а так присутствовал. Я не шкалика и не полшкалика. Все сидел, глодал горбушку черного. Все глядел на Ксенькина очкарика, как он строил из себя ученого. Да может, я и сам из семинарии, может, шоферюга я по случаю. Только вижу, гости закимарили, даже Ксенька вижу туча тучею. А он, знай, все врет, как хор всеношный, все про иксы, игреки да синусы. Костюмчик, и взглянуть-то не на что, и инфпошив фасончик накусь-выкуси. И живет-то он не в дубне атомной, а в НИИ каком-то под Каширою. Врет, что он там шеф над автоматною электронно-счетною машиною. Мол, он говорит, а ну помножь-ка мне 19 на 7 с 1/100. А потом сидит, болтает ножками, сам цачкует, а она работает. Она работает безропотно, огоньки на пульте обтекаемо. Но нам-то, среди роботов, как быть нам-то, людям непрекаянным? Стыл я и стал, как замороженный. Вдруг меня как будто что-то подняло. Встал, сказал, за счастье новорожденный. Может, кто не понял, Ксенька поняла. И ушел я, не было 12, хлопнул дверью, празднуйте, соколики. И в какой-то вроде бы прострации я добрел до станции Сокольники. В турникет пятак засунул молча я, будто бы в копилку на часовинку. А он залязгал пастью волчью и порвал штаны мне снизу доверху. Дальше я не помню, дальше кончики. Плакал я и бил его ботинками. Власти зазвенели в колокольчики. Граждане смеялись над картинкою. Так давай, папаша, будь союзником. До суда поездим дни последние. Ух, обрыдла мне вся эта музыка. Это автоматное столетие.